Добрий день, з вами проект Вільна Камера. Заощадження електроенергії та води для багатьох родин стає все більш актуальнішим. Тому ми вирішили поцікавитись у мешканців нашого міста, наскільки раціонально вони користуються благами цивілізації. Хожу за собою виключаю світ, щоб зекономити електроенергію, ну, також і воду, звісно. Але наскільки вдається, то трудно сказати, тому що ну, ціни. Все это настолько быстро растут, что не знаю, экономлю я, не экономлю, но стараюсь. А щучки в этом хорошо помогают? Ну, я думаю, да, конечно. Но все-таки это дисциплинирует, во всяком случае. Потому что знаешь, он вертится, значит, надо чуть-чуть и за собой следить. Конечно, экономим, Господи. Ну как, расходы, что надо, делаем. Экономим, потому что пенсии я за... 40 лет честного труда заработал 180 долларов. Понимаете? Вы понимаете, да? Ну, такие дела. Но, а что, это... что вы для этого делаете? Для экономии? Для экономии. Смотрим телевизор, везде повыключали свет, вот вся техника. Надо на контроле держаться и семью приучать до этого. У меня дом, дом вообще-то частный, частный дом. Ну, вообще-то, как сказать? Стараемся, конечно, экономить, потому что я, ну, по инвалидности и двое деток как-то пытаемся экономить, конечно. Но не всегда удается. А счетчики помогают в этом? Счетчики. У нас нету счетчиков. Ну, экономим, как же, как и все люди. Но ну, а как это делается, ну. ну лишний нас не включаем, меньше лампочек. Ну, так как и все. Не очень много я расходую. А счетчики вам помогают? А как же? счетчика, я же плачу согласно счетчиков. Все нормально. Я 90 киловатт в месяц заключил договор, но никогда я их не набираю. Ну, стараюсь, чтобы лишний свет не горел. Воду только так, когда понадобится, все, чтобы не бежала. Я лично экономлю, ну, а хлопцы дома купаются, естественно. Электроэнергия, ну, в принципе, практически в ночное время на работе, поэтому, естественно, что она экономится. То есть телебачение, все остальное, ночью не працює. А днем все сплять. Насчет экономии электроэнергии, ну, лампочки с низким потреблением мощности, так. Ну, люминесцентные вот эти последние разработки, так. Насчет воды, ну, не умываюсь. Это шучу, конечно. Ну как экономлю? Рационально расходую, да и все. Так часто и э, воду э, изтрачаю, а свет, э, ну так, иногда разве что, а так вообще я экономлю. Конечно, экономлю, а как же. Свет кругом после себя отключаю всегда. Куда ушла, в ванну, куда там, в туалет, это всегда выключу свет. Горит только там, где нахожусь. А воду тоже Воду экономлю кругом. Это не лью так, как я раньше могла лить воду. Сейчас я так не лью воду. Конечно, экономлю. И расход воды у меня маленький, небольшой. Мы, конечно, один раз вечерили со свечками. Ну и еще так будем делать. Что ты для этого еще делаешь? Ну, выключаю свет. Воду. Не вмиваюсь майже усі опитані мешканці нашого міста намагаються економно користуватися водою та електроенергією. З вами була Марина Кочкіна та проект Вільна камера.